Вот зубы потеряли, вот ходим, ищем, не можем найти. Чё, Ютуб? Да, нет, он дрочит по вечерам. Хороший юмор, да? Базару Не нет. Ютуб, он не Ютуб, он не ютубит, он просто вот. Что ты накатишь? Ну, Да накачу, конечно. а вы знаете, вот, я однажды поймал вот такую большую щуку, и меня как повело вот до сих пор. А щуку-то вот такую вот, блядь. Да! Как ну, завалили? как обычно показывают. Аж зубы А я вылетели так- нахуй. Да, не, а мне просто клинит вот это. Я вот это помню счастье вот это. И меня от счастья вот до сих пор. Да, А да. помнишь на рыбалке-то как? Ты котлетки Ёбаная жизнь. ешь? Ну, котлетки ешь. А я еще в воду пропадает. до сих пор. Пропадаю. Пропадаю я. Живу и пропадаю я. Зубы видно? О. Куча, скинь мне это, блядь. Было смешно, мне кажется, да? Ой, пацаны. Молодцы, полжара. Мгм. Ой.